Дорогие друзья, приглашаю вас сегодня связать авторскую, красивую, нежную салфетку или снежинку или цветочек, решать вам. Все зависит от выбранного цвета и пряжи. В моем случае я использую крючок 1,4. Пряжа у меня 100% мерсеризированный хлопок, 169 метров в 50 граммах. Присоединяйтесь. Очень красиво, ажурно и изящно. Начинаем выполнение нашего мотива с 12 воздушных петель, замкнутых в кольцо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Я ввожу крючок в первую воздушную петелечку и выполняю соединительную. Круговой ряд. Точнее, наше колечко готово. Далее выполняю воздушную петлю для перехода от одного ряда к другому. И выполняю мое колечко 24 столбика без накида. И считаю, видите, нить я прямо вот буду прокладывать вдоль цепочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и так далее, пока я не выполню 24 столбика без накида. Я выполнила 24 столбика без накида, завершаю выполнение моего ряда, ввожу крючок в вершинку, видите, вот столбика без накида, при этом пропускаю воздушную, выполняю соединительную. Мой круговой ряд завершен, и теперь я могу приступить к выполнению очень внимательно сложных столбиков для выполнения навязок. Как мы это делаем? Смотрите, первый сложный столбик, в нем некоторые столбики заменены воздушными петлями, поэтому очень внимательно выполняю 1, 2, 3, 4. Далее 3 накида на крючок и ввожу крючок в эту же вершинку. Выполняю столбик с 3 накидами и провязываю. То есть у меня на крючке 1 петля. Далее я выполняю 6 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Выполнили. Далее я выполняю накид на крючок. И в 4 петлю от крючка считаем 1, 2, 3, в 4 я ввожу крючок, выполняю столбик с накидом незавершенный. Далее 2 накида и в эту же петелечку ввожу крючок, выполняю столбик с 2 накидами незавершенный. Далее общая вершинка. Далее я выполняю арочку из 8 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Выполнили. Продолжаем выполнение нашего сложного столбика. Я выполняю 4 накида на крючок. И смотрите, ввожу крючок, вот видите, захватывая 2 нити в вершинку. И теперь я провязываю 1, 2, 3, 4 накида. У меня на крючке 2 петли. Далее я выполняю накид на крючок и ввожу крючок, смотрите, 1, 2, в 3 накид и нить столбика вот таким образом. Выполняю столбик с накидом. Далее 2 накида и сюда же столбик с 2 накидами. Все столбики у меня не завершенные. И теперь смотрите, общая вершинка. И только теперь мой сложный столбик готов. Вот так он выглядит. Я вам его показываю. Видите, да?
Далее мы продолжим, и я выполню сложный столбик уже без воздушных петелечек подъема, который будет в дальнейшем повторяться. Я выполняю арочку из 8 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далее я выполняю 7 накидов на крючок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Смотрите, накиды я хорошо прижимаю друг к другу и придерживаю пальчиком обязательно. Далее я пропускаю 1, 2, 3 вершинки, в 4-ю ввожу крючок. И начинаю выполнение моего сложного столбика. Я выполняю 1, 2, 3 накида провязываю. Далее выполняю опять 3 накида на крючок и ввожу в эту же вершинку. И еще раз. 1, 2, 3. Далее очень внимательно. Я провязываю 2 вершинки, видите, от моих незавершенных столбиков. Накиды у меня все на крючке. Далее я продолжаю вязание и провязываю 4 накида. Считаем. 1, 2, 3, 4. У меня 2 петли на крючке, которые я не провязываю. Далее я выполняю накид на крючок и ввожу крючок 1, 2 в мой 3-й накид, видите, сверху, и захватываю нить столбика. Накид и нить столбика. Выполняю столбик с накидом незавершенный и столбик с 2 накидами незавершенный. 1, 2. И только теперь общая вершинка. Одна часть моего сложного столбика готова. Я продолжаю выполнять. Выполняю 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Арочку из 8 воздушных петель. Далее смотрите, что я делаю. Я выполняю 4 накида на крючок. 1, 2, 3, 4. Придерживаю пальчиком. И теперь ввожу крючок, вот видите, вот эту общую вершинку моих столбиков. И внимательно провязываю. 1, 2, 3, 4. То есть выполняю как бы точно вот такой же элементик, да, который у нас с вами вот здесь находится. Далее накид. Ввожу крючок 1, 2 в 3-й накид сверху и нить столбика, столбик с накидом и столбик с 2 накидами незавершенные. И общая вершинка. Мой сложный столбик готов. Я выполню сейчас арочку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 из 8 воздушных петель. И далее, пропустив 1, 2, 3 вершинки, в 4-ю буду выполнять точно такой же сложный столбик. Далее мы с вами будем выполнять именно вот такие сложные столбики. И завершу выполнение нашего ряда сложных столбиков я вместе с вами. Я выполнила все сложные столбики. Их у меня получилось, видите, 6 штучек. И после того, как я выполнила арочку, я завершаю выполнение моего кругового ряда. Ввожу крючок в вершинку. Видите, вот такой пучок у меня, да, вот прям вершинки 3 ввожу крючок. Выполняю соединительную. Мой круговой ряд завершен. И прежде чем продолжить, мы будем с вами выполнять навязку на сложном столбике. Я покажу направление и далее мы продолжим. Смотрите, мы с вами будем выполнять вот таким образом выполнение столбика. В столбике без накида
Далее здесь завиток делаем и возвращаемся к нашему первому вот здесь завитку и только потом его заканчиваем и уже продолжаем работу. И мы, смотрите, вводим крючок под, в данном случае, воздушные петли, берем поудобнее и начинаем выполнять столбики без накида 5 штучек и считаем. Вяжем достаточно плотно, чтобы у нас хорошо навязочка смотрелась. Мы вяжем аккуратненько и плотненько. 2, считаем обязательно 3, 4, 5. Выполнили. Далее переходим на вот эту часть ровную и выполняем 3 столбика без накида. Считаем 1, 2, 3. Выполнили. Далее я выполняю одну воздушную петлю. И теперь смотрите, вот мой сложный столбик. Я перехожу на выполнение навязки на этой стороне. Выполняю 7 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Выполнили. Перехожу на противоположную сторону и так точно так же выполняю 7 столбиков без накида. Считаем 1, 2, 3, 4, 5, 6 и 7 столбик. Выполнили. Далее очень внимательно. Смотрите, я ввожу крючок под воздушную петелечку, вот она, и выполняю соединительную и хорошо подтягиваю. И перехожу на выполнение навязки. Давайте я сделаю ровненько. И вот теперь навязочка у меня будет над вот этой частью столбика. Я выполняю 3 столбика без накида. Хорошо, очень аккуратно и плотненько. 2 столбик и 3. Выполнили. Далее я выполняю над столбиком 5, над противоположным 5 и 3. Давайте посмотрим, как мы это делаем. Смотрите. 1, 2, 3, 4, 5. Далее я перехожу на противоположную сторону. Вот мой столбик. Ввожу крючок и опять же 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Выполнили. И теперь столбики без накида над моим центральным. 3 штучки. 1, 2 и 3. Выполнили. И теперь, прежде чем продолжить, я остановлюсь, покажу, что у меня получилось. Вот смотрите, мой сложный столбик, над которым я выполняю навязочку.
Вот так развернуть его нужно. То есть вот. Теперь я пойду вязать в обратном направлении и уже завершу здесь мой завиточек. И перейду уже потом на арку. Несложно, но нужно быть внимательным. И как мы с вами договорились, продолжаем. Я выполняю одну воздушную петлю, работу разворачиваю и буду в каждую вершинку вязать по одному столбику без накида. В самый первый столбик выполняю. Точно так же я буду считать 1, 2, 3, как бы проверяя себя. Дальше я буду считать до 5. 1, 2, 3, 4, 5. С одной стороны мы закончили, переходим на другую сторону. Опять у нас с вами 5 столбиков без накида. И опять я буду считать до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Я остановлюсь, покажу, что у меня получилось. Вот смотрите, нам остается с вами поправить. Потом мы, конечно же, с вами все поправим. Но вот уже хорошо видно наш завиточек. Видите, да? Который у нас будет в вершинке нашего сложного столбика. Вот его хорошо видно, объемненький, красивый. И дальше мы продолжаем с вами выполнять наши столбики вот таким образом. И опять же я буду считать точно так же, как я считала, выполняя наши столбики. 1, 2, 3. Далее я выполняю воздушную и, смотрите, перехожу на вот эту сторону. Вот я покажу, вот на вот эту сторону. 7 столбиков без накида я считаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и последний 7 столбик с этой стороны. И я перехожу на противоположную сторону, опять же 7 столбиков без накида. Ничего тут сложного нету. И опять же считаем до 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И я остановлюсь, мы с вами посмотрим, что у нас получается. Вот такая красота у нас с вами получается. Видите, да, уже хорошо виден завиток. И теперь мы будем переходить на эту сторону, на выполнение уже этого завитка второго. Как я и говорила, ничего сложного. И после того, как мы выполнили 7 столбиков без накида, мы выполняем соединительную. Смотрите, я ввожу крючок под воздушную, вот она у меня, и выполняю соединительную, при этом хорошо подтягиваю. Далее я перехожу на мои столбики без накида, вот где 3 штучки, помните, да?
Это как второй завиток начинается. Раз, два, три. Далее 5. Раз, два, три, 4, 5. Выполнили. Далее я перехожу на противоположную сторону. Опять же 5 столбиков без накида. Берите поудобнее, мы с вами потом все поправим. Раз, два, три, 4, 5. И перехожу на столбик с одним накидом. У меня 3 столбика без накида над ним будет. Раз, два, три. Я остановлюсь, покажу, что у меня получается. Мне осталось совсем немножко. Вот видите, уже практически готов мой завиток. Мне осталось маленькую часть выполнить и перейти на оформление арочки. Еще раз вот эту часть и будем обвязывать нашу арочку. Я выполняю одну воздушную, работу разворачиваю и считаю точно так же, как я и считала. То есть первую вершинку ввожу крючок и выполняю раз, два, три. И далее 5. Раз, два, три, 4 и 5. Выполнили. Далее я ввожу крючок в вершинку следующего столбика и выполняю соединительную и хорошо подтягиваю. Мой завиток готов. Я останавливаюсь, показываю, что у меня получилось, и мне теперь остается только поправить вот эти центральные части, вот таким образом хорошо завернуть их. Вы обязательно после уже окончательного выполнения поправите все и приступить теперь к выполнению, точнее обвязки нашей арочки. Видите, да, какая красота у нас с вами получилась? Объемно, красиво и очень необычно. После того, как мы выполнили соединительную, напоминаю, я выполняю воздушную петлю, подтягиваю и теперь ввожу крючок под арку, выполняю столбик без накида. Далее я выполняю полустолбик под эту же арочку и 9 столбиков с одним накидом. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. Далее опять же я выполняю полустолбик и столбик без накида. Далее
следующая арочка. Я буду выполнять точно так же. Под арочку столбик без накида. Далее полустолбик. Немножко быстрее буду вязать. То есть все точно так же. И 9 столбиков с накидом. Раз. Видите, спешу, и крючок выскакивает. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. Выполнили 9 столбиков с накидом, полустолбик и столбик без накида. И теперь смотрите, мы с вами обвязали 2 наши арочки, видите. И теперь будем приступать к точно такой же навязке на сложном столбике. Как мы это делаем? Я выполняю соединительную вершинку, видите? И все, и могу приступать к выполнению столбиков без накида. То есть вот ввожу крючок под мой столбик и начинаю выполнять. Я начну выполнять, выполню 1, 2, 3, 4, 5 и так далее. То есть мы выполняем все абсолютно точно так же, как мы выполняли в нашем завитке первом. У нас получится вот такая красота. Так мы с вами выполняем до конца нашего ряда. И я покажу, как завершить нашу красоту. Мы с вами выполнили все наши навязочки. Вот я немножко разверну, покажу. Видите, красиво, необъемно смотрится. Нам остается завершить наш круговой ряд и поправить наши навязочки, и при желании в центр подшить бусинку. Я ввожу крючок, смотрите, в вершинку столбика без накида, видите, да, вот который выполнен в начале ряда у меня. Выполняю соединительную, далее воздушно хорошо подтягиваю нить, обрезаю. Все. Я убираю нить иголочкой или крючком вдоль столбиков. Как я уже сказала, мы поправляем наши завиточки аккуратненько и красиво. И при желании можно подшить бусину. И у нас получится вот такая красота. Дорогие друзья, сегодня мы с вами научились вязать вот такую красоту. И, как я говорила ранее, можно выполнить наш цветочек буквально в любом цвете. Он будет красиво смотреться в зеленом, в голубом цвете, в розовом. И в таком варианте, да, он больше будет похож на цветок или какой-то красивый такой объемный мотив, который можно использовать просто как салфеточку, а можно использовать в ирландском кружеве и в различных кружевах. Просто можно для декора использовать. А в белом цвете я вам предлагаю связать и выполнить, точнее использовать такой мотив, как снежиночку. Как я и говорила, центр вы можете украсить красивой бусинкой, видите, вот прозрачной, потрясающе будет смотреться. И если вы хотите, допустим, украсить елочку такой снежинкой, вы просто берете или ленточку золотую, или можно белую, то есть любого цвета. И вот таким образом у меня красивая ниточка фактурная. И вот таким образом сделать петелечку и повесить на елочку. Смотреться будет потрясающе, но опять же в белом варианте будет красиво смотреться и как салфетка,
И как снежинка, да? То есть вот прямо повторяют, как будто морозом сделанные завиточки такие. Хочу вам изнаночку еще цветочка показать. Видите, навязки все только по лицевой стороне идут. Присоединяйтесь, не забывайте ставить лайки. Обязательно пишите в комментариях, что у вас получилось, в каком цвете вы сделали. И, конечно же, где использовали такую красоту. До новых встреч и творческих вам успехов!